Всем хай-хай, на связи Саша Стор. Хотела извиниться, что так долго не было озвучек. Я была в гостях у своего папы, где мне не особо хочется записывать такие озвучки. Сегодня тоже на пятницу будут озвучки, потому что меня попросили помочь сделать ремонт у нас дома. Ну, типа поклеить обои и вся такая дичь. А уже поздно вечером я не особо буду гореть желанием записывать озвучки. Вечером, скорее всего, я буду делать новые видео, но уже не со своими озвучками. А еще я создаю телеграм-канал, в котором буду проводить опросы. На этот телеграм-канал вы можете найти в описании. Ну а мне пора прощаться с вами. Всем баю-бай, мои крыльчатки.